В Краматорске судят полицейского. 12 августа состоялся суд по делу Рамиля Гейдарова. Прокуратура считает, что сотрудник городского отдела полиции участвовал в создании террористической группы. Обвиняемый свою вину не признает. О причинах задержания говорит так. Ради показателя, скорее всего. Как они сказали при обыске, что нам нужен показатель. И все. Для того, чтобы поддержать коллегу, в суд пришли краматорские правоохранители. По их словам, Рамиль сам задерживал подозреваемых в терроризме. А теперь они дают показания против Гейдарова. Это достойный противник, давал качественный результат, в том числе по выявлению осей, которые принимали участие в незаконных унизонных формированиях, В том числе, стосовно свідків, которые сейчас свидетельствуют против него. Особи, которые выступают свидетелями по его справе, все засуждены по статье 260, и материалы относительно них сбирала як наши просидники, так и Рамиль. По поводу свидетелей обвинения высказался и адвокат подсудимого. Никаких доказательств, кроме показаний вот этих преступников, вот которые осуждены, но находятся на свободе, и которые спасая свою шкуру показывают и покажут на любого, кому им укажут, вот у города досудебного средства нет. Прокурор ситуацию не комментирует, а в этот раз судьи продлили содержание под стражей Рамиля Гейдарова на 60 суток.